Когда ты садишься за руль, нарисуй для себя четкую дорогу к своей мечте. Ты должен видеть эту дорогу. У тебя может не быть сейчас сил, денег, времени на этот путь. Это не важно. Когда ты увидишь эту дорогу, Вселенная даст тебе и силы, и деньги, и время. Покажи Вселенной свой план жизни, и она поможет тебе с каждым шагом. Всем приятного просмотра, друзья! Итак, друзья, всем привет! С вами пилот 1000 РР, как всегда, на связи. Блин, так и хочется мне сказать: кипаса, пацаны, кипаса! Саня с вами на связи. Блин, не знаю, что-то меня вот изнутри как бы вот это вот, блин, все вот это вот берет. Санька-то, что с нами нет, блин, вот так, блин, хреново. Каждое начало видео он говорил: кипасы, пацаны, кипасы, всем привет, всем здорово. Вот, а сейчас вообще вот кого ни посмотри, никто так не скажет, блин. Все, Санька нету, и как бы вообще весь контент стал таким скучным. Ну, что-то есть там такие веселенькие видео. Ну, как-то это уже, блин, все приелось, ребят. Блин, как Санек, наверное, уже никто не сможет сделать. Это его просто-напросто не повторить никогда. Вот. Все это грустно, ребят, все это грустно. А я что, я выехал на природу, ребят. Со мной моя любимая девочка. Вот, стоит моя девочка. Иди, я тебя поцелую, блин. Моя любимая. А я, ребят, не стремаюсь вообще, потому что вот стоит моя любимая девочка, она в любую жизнь, в любую минуту, в любую секунду, она, если захочет, она оборвет мою жизнь, вот. А я ее просто, ребят, знаете, я ее просто люблю и обожаю, поэтому мы с ней на одной волне, я ей уже дал не одну жизнь. Первый раз я ее восстановил. Видите, потом восстановил я ее первый раз. Потом я, видите, как улетел, короче, не справился с управлением. Но это моя вина, вообще моя вина. Я просто первый год на литре. И, блин, что-то начал так вообще отмороженно ездить. Ну, я, в принципе, вот очень много ездил так, да. Вообще прям безбашенно. И в дождь ездил 300 километров. Вот, практически ливень шел. Я 300 еду прям по мокрому асфальту. Вот. И, ну, она меня сберегла, ребят. Очень. Я вот поэтому ее вот так вот люблю. И к ней так отношусь прям с любовью. Кто-то скажет, это просто железка, а для меня нет. Для меня это не железка. Вот что еще показать. Вот тут такое красивое место. Я разжигаю костерчик такой небольшой, знаете. Чтобы с ним не мучиться, чтобы было все безопасно. Потому что жара. Фиг его знает, что там может быть. Вот загорится. Но я взял водички прилично так, чтобы потом, когда буду уезжать, потушить это все. Сейчас буду, ребят, жарить, короче. Вареники взял с грибами. Вообще, блин. Сейчас пожарю их на шампурике. Вареники с грибами, огуречки, помидорчики. В общем, хлебушек. Вот так вот. В общем, поужинаю, пацаны. Ребята, вообще хочу сказать отдельное. Вообще всем вам спасибо. Моей банде, те, кто со мной, те, кто недавно присоединился. Всем, ребята, вообще прям от души, прям благодарю всех за просмотры, за комменты, что вы пишете там от души. Один позитив, ребят, с вами. Вы ко мне много пришли от Санька, а Санек был мой любимый блогер. Я это вообще не скрываю, я смотрел его видосы прям с таким интересом. Блин, и что самое главное, интерес интересом, а то, что вот весь позитив из видео Санька, они просто передавались прям вот напрямую с монитора тебе, и ты прям вот действительно вот прям смеялся, блин, прям в голосину прям орал там. Блин, такой позитив был. Типа по райончику попрыгать по каким-то... Да ладно! Я ж перепугался, отвечаю, пацаны! Такая
Ух, какой у меня звук, оказывается. Я никогда в жизни думал, не видел со стороны Иркуса такой звук. Просто сейчас уже такого нету. Сейчас уже такого нету, ребят. Уже все, контент уже как бы подостыл. Как бы, знаете, такие вот ежедневные будни вот такие вот какие-то идут. А как у Санька такого уже нету. И вряд ли, конечно, будет. И никто нам Санька не повторит и не заменит. Вот так вот, пацаны. Такие вот делишки. Еще, ребятки, я пожарю. Блин, горячий. Вообще ништяк. Блин, хороший вечер вот так вот провести. Вообще прям прикольненько. Так что, ребятки, собирайтесь, выезжайте. И вообще будет все огонь, все круто. Блин, уже темно. Ну как? Телефон маленько присветляет, что ли? Ну, чуть-чуть потемнее, чем вот по-настоящему, чем в телефоне, вернее. Вообще прикольно. Вообще прям подсолнухи уже скоро вырастут. Я один, вообще наедине, с мотоциклом, с моей любимой девочкой. Вообще классно. Я там увижу сон, где я еще юнец. И батя учит меня петь при свете фонарей. Батя учит меня петь самую лучшую песню, самую честную песню, самую грустную песню, самую лучшую песню, самую светлую песню, самую грустную песню. Погибший есть в Стамбуле от коронавируса. А я в самом пике нахожусь, в самом центре Стамбула, самая туристическая оживленная улица. Поэтому в любом случае нужно петлять. Ну пиздец! Серьезно? Вот это, наверное, человек, который должен встретить мотоцикл. Aşağıya alacağım. Ага. Dur ben alırım. Окей. Dur ben alırım. Dur ben alırım. Dik ya. Ага. Говори на громкой связи. Alo. Merhaba. Usta Fatih kimle konuştu? Fatih Usta. Benle konuştu. Benle Sen de mi konuştu. konuştun? Alo bırak. Да. Этот. Мотоцикл с ключом оставь там. Ладно, Ирочка, оставляю тебя здесь. Надеюсь, тебя еще увижу когда-нибудь. Опять тебя где-то оставляю, непонятно где, и непонятно, увижу ли я тебя когда-то еще раз. Надеюсь, все нормально будет, прилечу за тобой. Сейчас тут чуть-чуть все успокоится, граница откроет, все пройдет. Через месяца 2-3, думаю, я приеду к тебе и будем пробовать опять снова пронзать ветер и лететь по горным серпантинам, по морям, да. Не хочется прощаться с тобой. Ладно, все будет нормально, не скучай тут. Жди. И я к тебе вернусь. Ключ оставляю тоже. Ладно, пойду. Пойду я. Эх. Пойду. Не могу пойти, вообще не могу, короче, оторваться и бросить его здесь, посмотреть последний раз. Ну как последний раз, надеюсь, не последний раз, но что-то предчувствие какое-то не очень. Ладно.
не скучай. Приеду за тобой, все будет огонь. Сейчас чуток тут постоишь, подождешь, все утрясется, и я приеду за тобой, все будет огонь. Поедем еще покорять вершины. И на остров Тетемен еще обязательно нужно будет съездить, поэтому все будет нормально. Давай. Так, ну что, ребят, теперь мне главное найти, как добраться до аэропорта. Сегодня говорят 2 часа, да, вот человек говорил русскоязычный, что могут 2 часа объявить о закрытии города, и завтра город будет закрыт. Поэтому я не знаю, успею я улететь. Автобусная остановка находится в 35 минутах. В автобусе уже тогда поехать в аэропорт. Самолет у меня вылетает за 2 часа где-то. Через Минск будет лететь. Не знаю, я успею, не успею. Надо пораньше отправиться. Просто там единственный билет по самой нормальной цене 16 тысяч, которые сейчас есть сегодня. А остальные все там начинаются уже от 20, 30, 50. Короче, ребят, добежал до автобуса. Сейчас через 10 минут мы отправляемся, едем в аэропорт. До аэропорта минут 30 ехать, и посадка заканчивается тоже через минут 40 где-то. Минут 10-20 у меня туда-сюда, значит, движение. Сейчас постараюсь, не знаю, по максимуму буду бежать, постараюсь успеть, потому что вечером сегодня город закрывает. Если закроют город, это уже все, будет жопа. Я никуда уже тогда не доеду, не уеду. Постараюсь до закрытия города уехать. Это пиздец. Я уже не могу бежать, блядь, сил нету. А, блядь, спортом заниматься. Короче, я не успеваю. 16, 40. I'm sorry, I'm late, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry, no, this is опять. Минск, Стамбул, Минск. I'm sorry, I'm late, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, I'm late. Это пиздец. Я уже не могу бежать. Просто пиздец. Просто пиздец. Мне кажется, уже самолет улетел. Это невозможно. Курточка, сука, столько одежды. Рюкзак тяжелый, шлем. Маска, сука, дышать нечем. Сука, это самый длинный аэропорт из всех аэропортов, которые когда-либо я видел. Сука, новый какой-то аэропорт в Стамбуле построили. Я зашел, надо в самолет бежать срочно. Фух, ебать. За 5 минут где-то, ребят, до закрытия. Фух. Вот это я стариной просрался нормально так. Здравствуйте. Baby girl, come here and get excited. Say no more, just go let me bite it. Tell your friends that they are all invited. Yeah, I'm wrong, but I'm trying to do the right thing. Ребят, короче, ситуация такая, что меня не пускают, потому что у меня нету вида на жительство, у меня есть РВП, АПРВП. Сейчас меня будут отправлять обратно в Белоруссию, то есть у меня транзитная зона была Белоруссия. Вот там тоже люди сидят, здесь вот. Поэтому что делать, не знаю, буду сидеть. На 2 недели закрыли границу, и 2 недели нужно жить придется в Беларусь, либо как-то убираться мне с Беларуси, может лесами через забор там по границе как-то перелазить, спрятаться в коробку куда-нибудь там, в фуру. В общем, сейчас полечу в Белоруссию, спать хочу, вообще устал, глаза закрываются. Все, ребят, посадили в самолет, 5:40, я до сих пор не спал. В самолете вообще никого нету. 2 человека там еще спереди сидят. И получается, что вот мы троем в самолете, не знаю, мне кажется, что мы троем, нас троих что ли будут везти сейчас на самолете обратно, возвращать в Беларусь. В любом случае надо как будет добираться. Буду искать какие-то лазейки, пути. Не знаю, короче. Так, ребята, Беларусь прибыл,
Прибыл, это когда в белорусском я уже сказал? Почти. Прибыл. Андрей меня встретил на машине. Попробуем ехать на границу и попробую полями там, по лесам попробую прорваться как-то пойти. И думаю, нормально сегодня доберусь. Свои ребята есть везде, помогают, встречают. Так что все нормально будет. Так что вот. Не волнуйтесь, мы его устроим. Все нормально. Все нормально. Сейчас поедим и дальше будем двигаться. Сейчас покушаем и будем искать транспорт, как на границу доехать. Гречка. Хотели плов, но плова не было. Еще не приготовили, так что взяли гречку, котлету, супчик. Короче, Андрюха забрал у меня все рюкзаки. Как военный солдат, короче. Этот. Говорю, отдай рюкзак. Он говорит, нет, все, это мой рюкзак, буду нести. Мне только этот шлем один оставил и все. Ну сейчас чуть-чуть понесет, устанет, сам отдаст. Не дождешься. Все, ребят, короче, едем сейчас на границу, будем прорываться через границу. Какую не будем говорить, и тачку тоже не палим, потому что, ну, сами понимаете, вот. Куда мы заехали? Хуй знает куда. Я не знаю куда. Блядь, 4 нахуй его. Дерево вокруг, блядь. Бля, пиздец, короче, пацаны заехали, вообще, там уже машина какая-то стоит, нервоз просто. Вот типа граница где-то там, вот тут, короче, вот такие траншеи. Сейчас будем по чуть-чуть, короче, ползти. Вот такой мандраж, типа, есть небольшой. Мандраж только за то, чтобы не подстрелили. Пацаны, конечно, вообще красавчики. Столько сделали, отвезли меня в самое просто, я не знаю, самую глушь. Вообще до дороги километров 30. То есть мне 30 километров нужно сейчас пройти пешком. Так, слышу какой-то звук. Слышу непонятный звук. А вот следы вижу. Кто-то недавно здесь прошел. Это, пацаны, конечно, пиздец. Я в шоке вообще. Куда я зашел? Ой, я тип в натуре, бля. Я вот иногда так вообще задумываюсь о себе. Я думаю, ой, я тип. Сказочный просто тип. Походу вообще бежать надо. А я так еще развалочку иду. Надо обойти это болото сейчас. Бля, и вот я тоже не знаю уже сколько прошел километров. Где-то нахожусь в пиковой зоне, прям посередине. И вот сейчас мне нужно просто тяжелая куртка. У меня такое спартеодовское обмундирование, шлем, кроссовки тяжелые. Я прям такой иду, не сбавляю темпы. Уже сил нету идти, но я продолжаю идти. Иду, прошел уже где-то 25 километров. Бесконечная тропа, бесконечная дорога. Иду. Шлем главное везде с собой брать. Думаю, если начнут стрелять, шлем на голову сразу одену. Главное, чтобы бошку не прострелили. А остальное все по кайфу будет. Сколько что еще идти? Чтобы вы понимали, где я хожу. Ну, здесь реально нету интернета, нету даже возможности загрузить сторис, написать что-то. Здесь просто посреди дороги вот такая вот стоит будка. С такими цифрами, короче, звонить. Вот это, бля, вообще отпуск, отдых, путешествие, путешествие без мото. Мне кажется, я уже схожу с ума. Так, короче, ладно. Это бесконечные шаги. Я не знаю уже, сколько я прошел. Я не знаю, где это все закончится. Это бесконечно длится все. Здесь хотя бы местами уже начали появляться столбы какими-то проводами. То есть провода, как я понимаю, должны вести куда-то. Значит, куда-то они все-таки ведут эти провода. Значит, где-то есть какая-то жизнь. Топлю дальше. Вообще, я уже пришагался так нормально, если честно. Ног не чувствую. Ноги уже подонемели. Правильно?
Правильно, да, я сказал? Подонемели. Ой, все, короче, я не знаю. Я уже на автомате, на гипнозе просто иду. Ног не чувствую, рук не чувствую, просто иду. Просто иду на автомате, на гипнозе. Мне кажется, если я где-то куда-то дойду, я просто упаду. Это все. Ребят, дорога. Я никогда так не радовался дороге. Сейчас, если есть дорога, значит по ней кто-то ездит. Если по ней кто-то ездит, значит я куда-то доеду. Вот это я отдал. Лавочка. Прикиньте, в натуре. Ой, блядь, лавочка. Больщик остановился. Бегу к нему. Дальнобойщиков в беде не оставит. Ты подъедем, там связь будет. Да. Он позвонил нахуй, что сюда приехали, будь поприветствовал. Да. Так, ребят, ну что, дальнобой поехал в другую сторону. Аккумулятор уже на камере садится. Осталось несколько процентов, поэтому все сейчас.